Всем привет, с вами Лаки Степа. И сегодня и сейчас я покажу, как можно сделать палатку в Майнкрафте и костер. Так, для этого нам понадобится. Кроватка. Я возьму лаймовую. Так. Шерсть. По любому вкусу. Так. Еще. Так. Так, еще что? Сейчас еще нам понадобится низерит, огнево. Так, кнопка каменная. Хотя, что так могу делать. Так. Ну и мелочи. Сундук, верстак, печка. Все. Сначала давайте сделаем костер. Так. Теперь поджигаем. И теперь обкладываем это все кнопками. Так. Ладно. Так. Все. Теперь это получается, как будто костер мы обложили камушками. Теперь вырываем платформочку. Вот такую примерно платформу. Так. Еще нам понадобится коврик. Любой коврик тоже. Так, но это, в принципе, уже не понадобится. Так, сюда коврик посерединке. Еще нам понадобится калитка. Калитка. Вот. И факелы. Все. Так, теперь. Так. Сюда. Можно койку. Так, все. Коечка. Так. Сюда можно верстак. Так, сюда печку. И сундук. Вот так, все. Это будет у нас заготовка для палатки. Поскольку у нас тут кнопки еще, у нас не будет распространяться огонь. Наверное. Я, честно говоря, не знаю. Эту схему я придумал сам. В ютубе я ее не искал. Так. И так. Тут коврик, да. Так, все. Так, теперь надо строить верхушку нашей палатки. Почему в 2 я выбрал этот траншею? Потому что чтобы можно было ходить. Так, и вот так. Все. Вот такая получается у нас палатка. Так, теперь факелок. Факелок ставим внутрь один. И один сзади палатки. Все, брысь лайм. Ну-ка, брысь. Ты не мешаешь ролику. И сюда. Все. Ну, можно один сверху. Так. Все. У нас получается вот такая вот
палатка и костер. Ну а с вами был Лаки Степа. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и делитесь видео с друзьями. Всем удачи, всем пока. Так, сейчас выключусь.